привет, друзья, с вами компания Global Tuning. Сегодня мы находимся в городе Екатеринбурге. Снимем немножко для вас контента. Прохладно на улице, но мы все равно это сделаем. Собралось очень много машин. Сегодня проходит соревнования AMT и DB Drag. Снимем какие-то более интересные машины. Смотрите дальше. Че, Лех, всех победишь сегодня? Да. Стопудово. Привет. Привет. Откуда приехал? Кого представляешь? Global Tuning. Хорошо, хорошо. В каких номинациях? Пострейс только? Бастрейс только? Ага, давно занимаешься? 2 месяца. 2 месяца? Мои машины собраны также примерно 2 месяца назад. Понял тебя. Знаем только, так скажем. Понял. Ну хорош, удачи тебе. Спасибо. Больше 100 автомобилей заявлено на участие в соревнованиях. Сегодня будет очень много интересного. Вот мировые рекорды уже начали ставить, заявляться уже на мировые рекорды. И будет еще много-много всего. Как всегда, молчит нам. По поводу сегодняшнего дня. Холодно. Да, ты выиграешь? Постараюсь. Он выиграет. Все знают Лёва Севера. Тут много разных наций. И несмотря на лютый холод, здесь люди любят улыбаться. Тут Ну что, машина ездит 6-й год. Ни один динамик не сгорел, кроме 4. Пришлось заменить их на эти Арнольды новенькие, да. И снова в бой, снова работать. Сегодня участвовали, думаю, что должны выиграть кое-где. Машина чемпион, насколько я знаю, не единожды, правильно? Ну, у меня в коллекции в офисе 34 кубка с чемпионатов Европы. Но про российские молчу. Сегодня тоже участвуете, да, уже результат показали? Да, сразу в 5 категориях. В 5. Как обычно, Витя, что посоветуете напутствие молодым новичкам, спортсменам? Напутствие молодым. Не живите серой жизнью мышей. Живите активно. Живите весело. Живите, встречайтесь друг с другом. Общайтесь. Стройте системы. Участвуйте в соревнованиях. Это весело, интересно. Это гораздо интереснее, чем заниматься делами нехорошими. И самое главное, покажите другим людям, как это может быть.
да, у него еще? Фронт, тыл, да, тыл на 9/15 мидбасов, ну как бы сабвуферов, настроенных на 70 Гц. И карты каждой двери по 16/20. Глухо жесткая, стояли метров, наверное, за 15, прям штаны трясутся. Все ништяк. Everything I love falls away. Just get in the spirit in the dark. Tell me, sisters,